Запрошу до нас в студію одного з таких ідейників, з людини, чиї поради ми прислухалися, яка допомагала нам координувати ці дії. Це Шепулін Вадим Петрович. Вадим Петрович, в студію до нас. Доброго, Доброго. Доброго вечора. Дякуємо, що відгукнулися на наше запрошення. Вадим Петрович, про 23 число вечір, коли студенти позвонили, Я пам'ятаю цю пораду, коли сказали, що треба все-таки е, вислухати думкою пораду більш досвідчених людей, які знають і осознають, я вживу це слово російське, весь масштаб трагедії і весь масштаб можливих наслідків. Тому і був запрошений Вадим Петрович. Вадим Петрович, як ви пригадуєте саме той день? Я дуже хорошо пам'ятаю, Я приїхав час ночі, 24 февраля. Я никого здесь не знал. Мне дали телефон Владимира Моторного. Он, меня, он спустился со второго этажа, встретил меня, и когда я увидел хаотическое движение в ректорате, мне почему-то вспомнился фильм Эйзенштейна «Октябрь». Знаменитый фильм «Немой». Здесь был, было шумно. Нужно сказать, пахло пиццей, народ учковался в разные группы, было какое-то движение, напряжение, было приподнятое настроение, но такое ощущение, все думали, сейчас вот все, прогнали Москаленко, заживем новой жизнью. Заживем хорошо, так сказать. Но масштаб постигших сложностей, наверное, не осознавал никто, даже я я понимал, что будет трудно, но я не думал уже по прошествии года, что будет трудно до такой степени, когда у человека хватит просто наглости, будучи, извините меня, нечистоплотным во всех делах, пытаться что-то доказать, уже бы тихо сидел в углу и молчал. Так нет, его величество, вот вы знаете, на определенной степени это то, что делает власть человеком, и, к сожалению, очень мало людей проходит испытания властью. И будучи человеком тщеславным, Виталий Федорович, видимо, как-то осознавал то, что вот он и медуниверситет, это понятие неразделимое и лица его да и это это его отсюда ногами вынесут но уже когда наступит физиологическая смерть вы знаете я помню этот период позднего социализма развитого когда были э, такие хвалебные годы во всех газетах и когда полки магазинов были пустые когда мы что-то вечно строили добивались огромных успехов а никто не находил силы сказать а король-то голый ну, понимаете, видимость была огромная, но король-то не голый, можно было судить по благосостоянию самого Виталия Федоровича. Это тоже не секрет на самом деле при нынешних технических средствах. И потому, что он соорудил себе вот этот дворец, пантеон при жизни, при которой можно было избранным сюда подниматься, отдать ему дань. И здесь, к сожалению, при тысячном коллективе преподавателей, штатных преподавателей медицинского университета, достойных кандидатур можно было пересчитать на пальцах одной руки. И, между прочим, я вам должен сказать, что вот в такие моменты, собственно говоря, революционные, может быть, дело обстоит, обстоит именно в том, что должна возникнуть... Фигура абсолютно как бы неожиданная. Потому что ну, при всем уважении к Виктору Евгеньевичу Досенко он является ученым-теоретиком, да? он прекрасный человек, он, но он не обладает э, вот той харизмой, я бы сказал, Харизм. которая бы могла убедить. Да, он может убедить группу студентов, он может убедить группу молодых людей, но дело в том, что общение через интернет это одно. Должно быть возможность личного общения и зажигания поднятия этих мат. Мне кажется, что вот Александр Хижняк даже вот характерологически он был сильнее Досенко, но должна была быть какая-то икона. Но, к сожалению, икона может обвечать еще на начальном этапе своего сотворения, что, в принципе, и, и случилось. Вот, кстати, поэтому, поэтому, вот исходя из этих соображений, когда было понятно, что Минздрав не утвердит кандидатуру и о нештатного Дуже сотрудника, как, у Богачев упирался всеми фимбрами души. Всегда. И как не налегали на него студенты, он следовал букве закона. Но когда появился план Б, вот тут здесь уже Богачев мощнее И иссякла тоже. И он был вынужден это подписать. Это не из-за любви к Екатерине Николаевне Амосову. Это из-за боязни, из-за своей собственной боязни. Потому что, собственно говоря, Богачев, наверное, гораздо больше боялся Москаленко, чем Амосов. Но больше всего он боялся студентов, которые были в достаточном количестве вокруг него и которые физически просто не давали возможности ему выйти из кабинета. Вот так появилось на горизонте, кстати, между прочим, я должен поблагодарить в прямом эфире эту женщину, Екатерину Николаевну Амосову, которая не побоялась взять на себя ответственность, не побоялась рискнуть своим местом именно ток заведующего кафедры, который она занимала, потому что понятно, что в случае возвращения Виталия Федоровича Москаленко закончилось все очень плачевно для нее. Даже при том, что она носит фамилию Амосов, Потому что мстительность этой фигуры ощутили на себе очень-очень многие преподаватели, которые готовы были сражаться, а потом как-то очень быстро сдулись. Вот когда во главе революции появилась Екатерина Николаевна Амосова, она же Робеспьер этой революции, вот тогда можно было Вздохнуть с определенным облегчением, хотя впереди еще предстояла очень и очень большая работа. И мы все, мы, мы все прекрасно знаем, сколько судов, пересудов, которые будут еще долго, долго-долго продолжаться, если ничего не сменится в нашем государстве. И. Я вас и, и все-таки... Не можна називати революцію, заслуговою тільки студентів. Дуже великим фактором було те, що викладачі висловили свою думку як на вченій раді, так і на КТК про звільнення Москаленка. Ви як людина, яка більш Обізнана с выкладательским таким колом Скажите, как такой коллектив, я думаю, он очень был за заляканый и зарепрессованный. Виталий Марютченко все-таки сделал такой выбор. А вот я это. вам могу сказать, опять же здесь э, по... берем 1 апреля, ученый совет, немає сцена появления москаленко в залі. Я посмотрел на всех окружающих. Я видел, у одного преподавателя пошла кровь из носа, ответственного человека, который собирался выступать. И вы знаете, люди настолько перепугались в большинстве своем, что они проголосовали против Москаленко. Это, это парадоксальная психологическая реакция, но это произошло. Он своим явлением подвинул свою отставку. Он этого не понял. Потом, когда он появился на КТК, он не понимал, что на самом деле он опять же льет воду на мельницу своей же отставки. И вы знаете, чем более уперто он стремился к власти, тем это власть и вот это вот реальное ощущение. Не то, что халуйские были, отче наш Виталий Федорович, ежеси имя свое, оно все улетучилось. Оно улетучилось, и люди, люди встряхнули, и они вспомнили о том, что они прежде всего являются людьми. И людьми, э, обремененными тем, что они носят звание профессор, и они, извините, должны называться профессор не только по роду своей должности, они должны нести в себе нечто профессорское, то, что осталось, может быть, много-много лет назад. Вадим Петрович, как вы думаете, взгляд, какой, какой прогноз по, ци, по цих судовых справах Москалева? Ну, я так разумеется, долго будет тянуться? Во-первых, это будет долговременный процесс, и тем более, что дело-то, я думаю, не ограничится одним судом, даже положительные решения. Первой инстанции. Дело в том, что, видимо, будут дела и по другим прегрешениям, которые гораздо более серьезные. Но здесь, так сказать, mm. мы знаем, что. Есть вещи, которые от нас не зависят. Ну, например, тот же Печерский районный суд. Вы думаете, Шевченковский суд намного лучше? Я в этом очень сомневаюсь, поэтому я, я имею, так сказать, опыт общения с многими судами. И, к сожалению, вот тот Ветхозаветная история про то, что Моисей должен 40 лет водить евреев по пустыне, я думаю, что украинский народ уже 23 года водили, и слава богу, выросло ваше поколение. Но осталось еще лет 17. — Ой, Вадим Петрович... — К сожалению, картина такая, достаточно пессимистическая, Было бы гораздо лучше, если бы в Украине сейчас не было войны. Но раздираемая внутренними противоречиями, картина очень напоминает, к сожалению, 1918 год. В 1918 году в Киеве кого только не было, были и немцы. Вы знаете, с чего начали немцы? свою оккупацию в 1918 году в Киеве. Они наняли 10 женщин, которые помыли железнодорожный вокзал. Но это еще не вся история. Потом немцы расстреляли 5 человек, которые снова пытались нагадить в этом железнодорожном вокзале. Это реальная история. И вот, по-моему, наведение порядка в собственной стране должно начаться с того, что люди должны перестать гадить не только в своей стране, но и своей стране. Вообще как таковой. Mm -hmm. Мы должны как-то помнить о том, что наша родина Украина. Мы можем относиться по-разному политическим деятелям, которые здесь есть в Украине, которые ведут нас за собой. Но мы должны чувствовать то, что мы единая нация, единая страна. Потому что в противном случае мы будем рабами. вот тих, которых дуже много в сусідній Росії, і визвращення яких дуже ждет тот же Віталій Федорович Москаленко, Вадим Петрович, ви ну, дуже рідко трапляються люди, які говорять так чесно і відкрито, як ви. Я би все-таки спитав ще вашу думку про ті вибори ректора, які відбувалися надалі, і про тих. Ту велику кількість кандидатів, ну шановних людей, які виникли раптом, і які хотіли і відтягнути трошечки процес, і що вони тільки не хотіли, трошечки вашу думку про це все, ну і взагалі, як ви бачили його і як бачите наслідки цього процесу? Ви знаєте, діло в тому, що от коли э, фактично було об'явлено а виборах ректора, от Тогда, вы знаете, извините, я отвлекусь от этого, mm -hmm. через 10 лет после этой революции найдется еще 15 тысяч человек, которые несли бревно в этой революции. Я не хочу уподабливаться этим старым большевикам, которые появятся. Вот так примерно было и на выборах ректора. Каждый из кандидатов при всех их, их достоинствах э, должны были оценить свой вклад в то, что они сделали для того, чтобы изменить сатра на посту ректора. И, к сожалению, или вот так случилось, или к счастью, оказалось, что среди всех, скольких там, семи или восьми кандидатов, там фактически один мужчина оказался, да и то женщина. А все остальные где они были, когда здесь москаля? Все по углам что-то шушукались и рассказывали, какие они великие, какой он гад. Никто не пришел сюда, как-то поддержать и так далее. Все заняли выжидательную позицию и выжидали так, выжидали так месяца три. А извините, а потом, когда появилось решение Печерского райсуда, прыть кандидатов очень сильно поубавилось. И в том дело, вот та икона революции, которая первоначально его поведение совершенно стало алогичным. Такое ощущение, что он думал, что оно само по себе все закончится, его внесут сюда mm -hmm. и посадят еще. С И по -по -по поставят место блюстить. А что бы он делал? Получал кредит МВФ на медуниверситет или получал какие-то гранты под свои Не честные нет, глаза? Нет, нет, нет. К, сожал к сожалению, к сожалению, дело в том, что нужно самокритично относиться к своим возможностям, прежде всего отваги и смелости. И на то, что кресло ректора – это электрическое кресло. При, извините, разрухи в стране, в предыдущей войне, здесь нужно не просто занять место, здесь нужно что-то что, -то, что -то сделать реально. Даже хотя бы сделать самое важное, но не самое простое. Это отремонтировать общежитие на студентах. Ну, ну. Петрович, Рит-ритмену ваш погляд на то, первое, что достигнуто, и второе, кем будет нечаянно национальный медицинский университет. Вы знаете, будущее медицинского университета очень зависит от будущего Украины. И и и мы сейчас находимся в критической точке истории украинского государства при кажущихся успехах в том, что сделано отвоевано мед медицинским университетом следует помнить о том что вот там на востоке и здесь в Киеве и в любом другом городе в Харькове непропетровске сейчас фактически решается судьба Украины и не там в формате нормандской четверки угу. или Женевском формате судьба страны решается от позиции Нація, наскільки вона буде єдина і сплочена. І діло абсолютно не в тій мові, якою розмовляємо. So. Справа політиків тоді було вибухонебезпечно піднімати питання мови. І ті, хто її підняли, вони вже стали аутсайдерами того процесу. Потрібно зберегти єдність України. Єдність України і ту державність, яка так трапляється. Раз на 500 років, яка певним чином здобула Україну завдяки і навпаки, думки якихось персон. І я думаю, якщо ми тут, у, цій, у цьому національному медичному університеті, якось будемо не розділяти на тих, хто більш повинен стати ректором, хто менш, а почнемо насамперед вчити і вчитись. Тоді у нас з'являться нарешті конкурентно здатні лікарі, які можуть працювати не тільки десь там в Україні, можуть працювати в Америки, у Франції, в інших країнах. Коли ми будемо самодостатніми, і не, у нас не буде того комплексу менше вартості. Ви знаєте, є певна така. Хімера, яку створили саме українці, і, до речі, діаспоричні українці про те часто згадують, які ми працелюбні, які ми талановиті, але які ми нещасні. І я думаю, з цим кінчати. Ми повинні бути працелюбними дійсно, і ми повинні саме створити те щастя. Владимир Петрович, Золоті слова. Я думаю, що ну, ті прикрі помилки, які були ще в тих 2000-х роках, вони будуть змінені. Ви ще повернетеся до лав викладачів національного, національного університету, і і студенти, я думаю, зможуть. Почути і дізнатися вас не тільки життєві мудрощі, а і таємниці медицини. Я думаю, що є час запросити всіх студентів відвідати національний медичний музей медицини і, і приходити на лекції. Я все таки викладаю. Я, я професором, Я повернувся у медичний університет. Вадим Петрович. Дякуємо за те, що ви прийшли. Дякую.